Вот наш любимый камин. Муж у меня его немножко усовершенствовал. Вот здесь такие вот дырочки. Там проходит труба. В принципе, там тоже внизу. И, соответственно, включая вот так вентилятор, нагнетается в комнату теплый воздух. То есть сразу же моментально прогревается вот наша такая большая комната. Причем мы открываем потом и двери в одну, в другую комнату. Поэтому площадь достаточно большая получается для прогрева. И вот этот каминчик справляется со всем этим. Спасибо большое за рекомендацию.